Приветствую, дамы и господа. Мы продолжаем играть в Modern Warships, и сегодня у нас в гостях кораблик под названием Ханчжоу. Это у нас эсминец. Эсминец китайского происхождения. Доступен он за арткоины. Я так понимаю, когда-то он был за БП, что ли, или я не знаю. Потому что когда я пришел, кораблик, походу, уже был в игре. Ну что ж, как положено по древней нашей традиции, для начала посмотрим на его ТТХ. Итак, что мы таки имеем с гуся? Прочность 455 тысяч, средний показатель, скорость 25 узлов на бумаге, как всегда привирают примерно на 1-1,5 узла. Идет он ориентировочно 24 узла, но скорость по сути не скидывает. Маневренность 10,4, маневренность у него на самом деле очень хорошая, он отлично вертится на месте, он отлично поворачивает на ходу, прям вот корабль очень-очень-очень маневренный, очень классный в управлении, прям эстетическое наслаждение можно получить, просто управляя этим кораблем. Далее, радиус обзора 11,8, заметность с воздуха 4,82, заметность с поверхности 4,25, заметность с глубины 3,26, разведданные 4 секунды, штраф при движении 9. Инвиза, как он там называется, стелса и вот этого всего здесь у нас не имеется. Да, в принципе-то и не надо. Переходим к вооружениям. По вооружениям у нас 2+1 ракеты, то есть один слот на 2, а один слот одинарный. Хреново. Пушек 2, расположены они по принципу Ушакова. Одна на корме, одна на носу. Далее 3 торпеды. 3 слота торпедных. Вертолет 1, как всегда, везде. Автопушка в количестве 2 штук завезена. ПВО. И тут как бы вот как бы тут. У нас есть тройной слот, который мы можем упаковать чем хотим, и двойной залоченный ракетками HHQ-9B. Перезарядка у них 2,8 секунда. Дальность 4,16. Ну, такое. Ракету он сбивает раз через раз. Вот, здесь вот, да. Так что, да. ПВО у него, как говорится, на бумаге есть, в реальности оно работает с количеством выходных, превосходящим количество рабочих дней. То есть достаточно редко. Далее. Расходники. Набор для ремонта стандарт, ловушки для ракет стандарт, резерв боеприпасов стандарт и дымовая завеса. Любимый расходник Алекса Шикаки у него также имеется. Я лично им не пользуюсь, потому что он стоит золото, а у меня золота мало и вообще жадный, отстаньте от меня. Ну а теперь, как всегда, идем смотреть бои, а потом разбираем, разгребаем, делаем выводы и, соответственно, решаем, кораблик годный или не очень. Погнали. Поехали. Курятники. 2 Керча во взводе. Интересно. Зумвальд Смарт. Тедди Стивенс, дожеванный Глазгов. Ну, ты можешь лаговать где-нибудь в другом месте там своими лагами страшными. Так, минус самолетик какой-то кеканый. Ну да. Гениальная мысль. Эй, блин, они такие классные. Просто бросил дымы посреди лужи и стоит в них. Ну и чё ты в них стоишь? Вон курятник засветился, не хотите пострелять? Или опять дымов сейчас нашвыряете? Курятника топите, ёкараный штуцер. Не, они просто стоят. О, давай еще мои торпеды полови, чё нет-то? Зачем курятника-то дамажить? Он хороший. Он имеет право.
Я отсюда нафиг, блин. Вот не вовремя ты вылез, паскуда. Да ты чертов курятник мне тут надристал своими ракетами, тут ты еще. Так, вкинул немножечко, но пока так. Пока не очень. Привет. О, Керчь. Да твою-то мать, иди уже нахрен отсюда, чертов курятник, блин. Когда это говно уже понерфят, сколько можно их терпеть, этих придурков, блин. Лезет и мешает, лезет и мешает. Сам, сука, не играет, даже не рискует кораблем своим, падла. Задолбали, просто выбешивают, вымораживают уже эти гребаные обосранные, блин, курятники. Чучела безрукие, блин. Учитесь играть на кораблях нормальное, блин, дно. Ну, на мне висят трое, остальные наши трое не могут справиться с кем там, с одним. Стоп! Еще один убился. Падают! Зараза! Как же это весело, а? Хорошо, это не ранги, блин. Вот в рангах это было бы бесяче, а так это весело. Ну и чё? Ну да, ты на него классно выскочил. А ничего, что его прикрывают справа? Тебя это не смущает вообще? Действительно фигня какая-то. Да, ты будешь прятаться? Нет? Нет, не будешь. А нафиг оно тебе надо. Ты классный, смелый парень, ты еще прятаться, что за фигня? Да иди отсюда, да ём. Тебя тут только не хватало, да, и отсюда нафиг. Да-да-да, еще ядерки кинь. Зашибись. Кто у нас тут? Кто это у нас такой тут умный? Нечитаемый ник какой-то. Короче, я с ним разменялся, получается, да? Да, я с ним разменялся. Ну, вот смотрите, бой полный хлам. Просто хлам. Союзники, корзина овощей. Долбаный курятник домотался. Просто, ну, полная жужелица полная. Но, как видите, корабль отработал. Вот чуть приблизились к кораблю, отработал. Зумвальд попытался сунуться. Да, ну да, я битый в хлам, еще курятник по мне работает. Он, конечно, доберет. Но и сам себе лицо сломал, он фуловый был. Так что, как видите, кораблик-то работает. Кораблик молодец даже в таких боях. Так, что у нас? Право, лево. Направо, наверное, надо метнуться. Эх. Так, что мы имеем? Пирлисы. Арта. 39-я. Раканзас, Керчи, Шигара. Интересно. Так, он мне сейчас приварит больно. Хорошо прицелившись, да? Не, он не стал хорошо прицеливаться. Зато кинул торпеду куда-то. Ну ладно. Пусть кидает, если так хочет. Если ему так легче живется человеку, кинувший торпеду в кого-нибудь, то пусть кидает. Я не спорю с ним. Так, что, он сюда лезет? А где он? Здесь будет лезать? Да, окей. Воу-воу. Блин, он так резко тормознулся, что прям как будто, я не знаю, прям ручник дернул. Ладно, погнали. Нас сопровождает тут дрон. У них тоже дрон. А это кто? Тоже дрон. Так, тут у нас массовое нашествие дронов, как бы. Это Терминатор Генезис, все дела.
Минус. Дрона сносим. Это самоубийственный дрон. Минус, хорошо. Проходить будем? Или здесь будем подлавливать их? Вон 4 километра. А я не наблюдаю. Странно, да? Он наблюдает, я нет. 5 километров. Уже далековато. Я могу торпедами его загнать обратно. Он уже сейчас даст газ в пол, поедет вперед. Да нет? Видимо, нет. Ну ладно, форк с ним. Так, что там у нас? Подлодная лодка. Давайте гонять. Взлетай. Кидай в него торпеды. Ты тоже умеешь, я знаю. Быбых. А, он за артой, что ли, за нашей приехал? О, ну-ка посмотрим, что он может. Сколько отобью торпедов из пушек? Хилка. Ракета? Какая ракета? Бэм, минус подлодка. Я победил подлодку, смотрите-ка. Ну? Подлодку-то победил. Я молодец, я молодец. Что у них там остался? Фирлис остался? Где он там? Вылези. Вылези в окошко, дам горошку. Ух ты, что себе, смотрите, что, как лютует вертолет. Прям камень расстреливает в хлам. Что ему этот камень сделал-то? Страшно даже поинтересоваться. Кошмар! Кошмар! Так, ну что, аж 3-е место. Нифига наши раздали, что... А, ну тут у всех как бы так, плюс-минус. Здесь 5000 разницы у нас со вторым. Но здесь да. Ну, Флетчер, извините, это Флетчер. Это Флетчер. А это Ханчжоу. Как видите, хорош. 2. А кого еще я потопил? Фирлиса, что ли? Ну, это я доколупал, не считается. А вот подлодку расковырял. То есть, как видите, подлодку можно даже расковырять, если она вот такая. Да? Там было видно, что парень, может, не парень. В общем, игрок на подлодке, он растерялся, он прям очень сильно растерялся, но в конечном итоге начал дрифтать торпедами, как 39-е положено. И, в принципе-то, он наваливал, но Ханчжоу справился. Вот Ханчжоу с кем-нибудь еще, у кого есть граники, вдвоем, они 39-ю забирать должны хорошо. В одного тут уже вот 50 на 50 как отыграется, да, вот сейчас попался, видимо, неопытный игрок, 39 уровень, возможно, он не так давно играет, он растерялся, по его действиям было видно, что он как-то действует, вообще растерянно, не очень он как-то ориентируется, что вообще происходит. И поэтому, скорее всего, я его переиграл. Ну, как переиграл? Кораблик его переиграл, да, я как бы стараюсь же бои показывать не где я что-то делаю, а где корабль себя проявляет. И вот здесь кораблик показывает, что как только ошиблась подлодка, что-то сделала неправильно где-то, с этими 2 автопушками, вот с спамовыми торпедами, вполне себе даже можно ее и забрать. Если, конечно, будет опытная подлодка и будет действовать четко и жестко, то, скорее всего, нет. Скорее всего, вы проиграете. Шанс есть, но небольшой. Возможно, разменяетесь или еще что-то в этом духе. Ну как, тут какие тут в этом духе? Тут есть либо вы, либо он, либо размен. Все. Но тут я бы больше ставил либо он вас, либо размен, скорее так. Шанс того, что вы его разберете, ниже, если это будет серьезный игрок. Если вот допускает ошибки, или он уже битый, то да, можно и подлодку забрать, как видите. Торпеды все-таки работают иногда. Ну, поехали. Бой начался. Так, что мы такие имеем? Фирлисы. О как. У нас буревестник, а у них 039. У них лоша. Велла Гульф, Флетчер. Ух ты как. Сварог. 096. У нас арта есть. Пускай бомбит. У нас есть светляк в виде буревестника, есть арта в виде 096. Пускай взаимодействуют. Кстати, у нас нет линкора, а у них есть. Я это считаю вопиющей несправедливостью и категорически протестую. О, да, смотрите, купил сварога. Сейчас я всех порву. Давай, чел. Рви в хлам. Рви в хлам, чел. А, он уже закончил рвать. Все, я понял.
Я понял, я понял. Он закончил рвать. Все, я тоже как бы отхожу, все. Я все понял, я отхожу. Чувак Сварога купил, я 50 уровень купил вместе со Сварогом, наверное. Со Сварогом там в комплекте, что ли, 50 уровней продают? Или что? Ну, присоединяемся к избиению подводной лодки. Опа. Да ладно, у меня 6 секунд перезарядка, по-моему, если не ошибаюсь. И не высовываться, подношу, не хочу я подношу высовываться, мне нафиг. Что? Это меня по торпедам стреляет. Ой, еще торпедки. Сейчас я тебе накидаю. Давай, давай, давай. Да, дрисным торпедами убежал. Ну ладно, большую часть я все равно снял. Кто-то ему накидывает. Дрон ему накидывает. Че? Блин, играется пролив, я такого не помню. Чтоб пролив игрался. Так, Бурый Вестник, ты будешь что-нибудь делать? Он там пытается их дровновозку развалить. Насколько я понимаю. Так, я отсюда сваливаю. Хорошему-то. Да. Фирлис тоже сваливает. Мы оба сваливаем. Ну давай, погнали. Ну что тут торчать? Так, что у нас тут есть? Лоша, у них все втянулись сюда. Может быть, можно подловить кого-то отсталого. Отставшего, блин. Отставшие. Можно кого из вас подловить? Что это за крейсер у них тут? Велогольф? Вело в гольфах. Давай, нападай на меня. Ой, не, я тебя боюсь. Иди ты нафиг, я с тобой не буду воевать. Не хочу. Ну что, давай воевай, давай воевай. Давай, Фирлис, помогай. Фирлис, помогай, пинаем его. Нельзя его отпустить. Нельзя ни в коем разе отпустить, гада. Блин. Убежит. Ну уйдет же. Ну вот уйдет же, ё-моё. Ну. Слава тебе, Господи. И мы остаемся с тобой вдвоем, ты это понимаешь? Сейчас на нас возложена серьезнейшая ответственность. Серьезнейшая ответственность на нас с тобой возложена, и мы должны с тобой ее оправдать. Ё-моё! Это еще... О, Флетчер, привет. И что? Ну да, Флетчер на подсосе, это прикольно. Ну вот, пожалуйста, 1,5 ляма даже в сливе, в полном сливе, в полнейшем просто сливе. Когда у нас чел купил Сварога вместе с 50 уровнем в комплекте. Кстати, я там смотрел, разве он там был? Надо пересмотреть. Возможно, продают вместе со Сварогом. Но даже здесь Ханчжоу может, если противник соглашается на ближний бой, в случае моей сборки, да. Вот у нас тут на подсосе был, конечно, Флетчер там, но это хрен с ним, это так, с ним все понятно. Где наш Фирлис? Ему поставим лайк, потому что мы с ним вдвоем героически. Флетчером, конечно, вы не справитесь, потому что, ну, Флетчер, это 3 пушки, 2 гранатомета, это куча неотводимого урона. Ну, в данном случае, конечно, еще и подсосный Флетчер, который вообще ни хера не делал весь бой, а потом на подсосе такой вылез, и я сейчас домашки настучу. Ну, и как бы ничего вы там уже не сделаете. Но... Лошана получал, Велогульфна получал, его главное было развести на ближний бой, вытащить его на себя, он зачем-то согласился, хотя ему абсолютно не надо было этого делать, он мог оставаться за углом и наоборот вытягивать меня, зачем он полез, я не знаю, спросим у него при случае, потому что у него как раз таки тоже 50 уровень, он вроде как тоже уже должен уметь играть, но допускают и такие ошибки, ну ладно. Ну ладно, как бы, черт с ним. Подлодки накидали. Забрать ее, конечно, не удалось, но накидать мы ей накидали. По бою, что тут сказать? Корзина овощей. Дурацкий совершенно буревестник. Полез куда-то, занимался чем-то. Сварог, красавец, просто, я считаю, ему нужно вот здесь прописать вот... Лучший игрок игры, играющий в игру лучше всех игроков. Вот прям вот прописать ему нужно прям вот печатными буквами. Я считаю, это классный парень. Вообще молодец.
Зато сварог. Зато сварог. Чё, не так? Вот какой-то Хангжоу тут фигня, а вот сварог тут, понимаете, он явно выше стоит, чем мы все вместе взятые. Мы все дно. А он верхом на своем свароге, погоняя буревестника, вообще молодец. Чем занималась 0.96, я так и не понял, не заметил. Но она арта, как бы, если команда не играет, арта сама по себе не вытянет. Как бы, ну, так устроен этот класс, он работает, если ему позволяют работать. Это так было и в танках, это и здесь то же самое. Если ему позволяют работать, он работает. Ну, если не позволяют, вот, то есть быстрый бой, турбослив, турбопобеда, арта просто не успевает по времени отработать. Вот и все. По кораблю, опять же, да, почему я вот эти бои сейчас выкладываю, такие бои, да, почему я не ищу там, где прям ногиб яростный. Я подбираю бои, где можно продемонстрировать корабль. Не меня. Я как отыграл вообще не имеет значения. Здесь речь идет о корабле. Корабль, как бы, во-первых, набил дофигища урона в сливном бою за предельно короткий промежуток времени. А во-вторых, смог отработать и по подлодке, и в бою против пачки кораблей накидал урона, еще и развалил крейсеру лицо. Велогульф крейсер. У него, кстати, тоже 2 пушки имеется. И по вооружениям она... плюс-минус какой-то паритет есть. Но в данном случае как бы кораблик показал себя гораздо лучше. И вообще он показал себя отлично. Почему вот он мне нравится? Вот почему мне нравится этот корабль. Итак, как вы заметили, кораблик в любых боях, даже сливных, каких угодно, способен показать результат. Что сразу же намекает на то, что кораблик-то очень даже неплох. Да и по сути сама схематика вооружения, 2 пушки, это уже хорошо. 3 торпеды, это тоже очень даже хорошо. 2 автопушки дают возможность снести какое-то количество торпед. Естественно, ставим сейчас противоторпедные автопушки. Потому что ставить другие, ну, как бы бесполезно. Ставить что-то противовоздушное, оно мало что даст. Если курятник решит до вас домотаться, он вас сожрет. Потому что курятники сейчас такие, что с ними спорить бесполезно. Если, конечно, у вас там не какой-нибудь варяг или еще что-нибудь страшное, упакованное чем-то еще более страшным. В данном же случае, как я уже говорил, ПВО — это явно не самая сильная сторона кораблика. Сильные стороны его — это как раз-таки вооружение. Пушки-торпеды в ближнем бою разрывают лица, только треск стоит. Ракет вот маловато. Хотелось бы еще бы хотелось бы вот сюда 2 или 3 ракеты, или 4. Хватило бы одной. Итак, почему я его назвал и назвал видео «Младший брат Ушакова»? Почему именно младший? А проблема его кроется именно вот, если мы берем его сильную сторону, его урон, а проблема кроется вот здесь. Если у Ушакова стоят гранатометы, которые, ну, это неотводимый урон. Это, по сути, артиллерия, просто стреляющая по более высокой траектории, более медленными снарядами, там бла-бла-бла, то есть более-менее тролливали, но это артиллерия по факту. Прицелился, выстрелил, снаряд полетел. Куда ты прицелился, туда он и полетел. Соответственно, Ушаков может игнорировать дымы и может вливать в эти дымы урон. Вот этот кораблик, он как раз-таки контрится дымами. Потому что если ваш оппонент вхлопнется в дымы, торпеды у вас сразу отваливаются. У вас остаются только ракеты, если вы играете на лазерных, например, и пушки. Больше у вас ничего нет. Но если вы играете на лазерных, то авик вас точно смешает с фекалиями и скажет, что так и было. И в этом вот как раз есть тот момент, почему он все-таки, я его ставлю ниже Ушакова. Именно потому, что здесь у него отводимый урон. У Ушакова там же стоит неотводимый урон. И это, в принципе, вот по большому счету вся разница между Ушаковым и этим корабликом, если мы берем их в том, так сказать, секторе, в котором я их вижу обоих, да, это корабли ближнего боя, там на картечи, которые врываются и ломают лица, там, к ядрене фени всем подряд, которые вот реально могут ворваться и просто разорвать лицо там кому-нибудь, которые вносят кучу урона внезапно, неожиданно и прям очень неприятно.
Но если мы берем Ушакова, он это делает, плевать там что, где, кто, дымы, не дымы, ему плевать. Здесь урон все-таки отводимый. И кораблик этот контрится тем самым расходником, который у него же и есть. В остальном кораблю вообще никаких претензий нет. Вот просто вообще никаких. Управляется великолепно. Огневая мощь достаточная, чтобы объяснить кому угодно. Если вам не хватило, кстати, этих боев, вы можете посмотреть один из стримов по рангам, да, там, где я играл на вот этом корабле. Там есть момент, где я 1 на 1, по сути, разбираю Бисмарка. На вот этом вот кораблике. То есть он может, он реально может, но ему очень легко можно отрезать вот это вот. Вот этот вот его урон. Что касается подлодок, он с ними дружит очень так раз через раз. Автопушек всего 2, гранатометов нет, соответственно, торпеду он сам хавает довольно-таки бодро. Поэтому всегда присутствует такой элемент рулетки. Кто кого, вы подлодку или подлодка вас. Но если вы вдвоем с кем-то, кто тоже может там работать по торпедам, работать по подлодке, то вдвоем вы ее просто без вариантов снесете. И когда я говорю подлодка, я, естественно, имею в виду там 39-ю. Это то, что у нас сейчас есть. Лучшая торпедная. Потому что артиллерия, ну там, понятно, артиллерию растоптать это, ну, не вопрос. У них там 2 торпеды у стандартных, что там. У 0.96 3. Там уже будут проблемы, возможно. Но вот всякие там долгорукие, долгоногие и тому подобное, они, конечно, своими 2 торпедками никого не напугают. Далее, что ставить, как упаковывать? Ну, я под себя. Как вы знаете, я адепт секты картечи, так что вот играю на картечных пушках. И геймплей, соответственно, там нужен более такой, как бы, хитрый, так сказать. Его не назвать агрессивным, потому что если вы просто попрете вперед, вы просто утонете. Вылезете на 2-3 корабля, ну, короче, посмотрите бои, посмотрите, как играют союзники, вот будет примерно такой же результат. То есть нужно хитрить, нужно где-то вытаскивать противника на себя, где-то самому нужно выйти, где-то нужно смотреть на мини-карту, прям вот читая там по миллиметрам, где они находятся, чтобы выйти конкретно на одного, потому что при выходе 1 на 1 этот корабль как раз реализуется лучше всего. Но вот в такой геймплей как бы мне нравится играть. Вот мне лично нравится, да. А если мы говорим о чем-то более универсальном, ну, москиты или же ракеты на лазерах, если вы играете там иксы, все эти там ХВГП, я даже не знаю, какие лучше, какие хуже, я в них не играю. Потому что я не могу себе позволить такие перезарядки. Мне страшно играть с такими перезарядками, если честно. Хотя в скором времени придется мне это делать. Но я не фанат, если честно. Поэтому я могу сюда москиты воткнуть. Где я там их втыкал? По-моему, на тандеме или в рангах я тоже ставил сюда москитов. Сюда можно поставить пушки ПВОшные. Если до вас домотается авик, а он до вас домотается, если он играет не первый день, он понимает, что у вас ПВО-то, ну, такое себе. Соответственно, либо ПВО-ракеты, что как бы тоже не очень, потому что это у авиков там полно неотводимых ракет, а у вас ПВО-ракет неотводимых нет. И у меня их, кстати, тоже нет. Что странно. Ладно, у вас. Вот у меня их почему нет? Это тоже вопрос. Я бы очень хотел. Неотводимые ракеты, которые бы сбивали этих навозных мух, которые дрищут мне на корабль пачками. Но это мечты. На самом же деле у вас либо HQ-шки, либо римки, и, соответственно, авик будет их отводить ловушками, а в вас кидать неотводимые ракеты, которые ваше ПВО будет сбивать крайне неохотно. Поэтому сюда можно воткнуть 2 ПВОшных пушки. Те же самые JRVG. Они работают нормально. И на ближней дистанции самолеты, летящие по прямой, они срезают достаточно уверенно. Но стрельба по кораблям будет более проблемной. Потому что там есть 2 момента паузы. Это перегрев и это перезарядка. Перезарядка долгая, вы остаетесь без пушек. А если противник встал в дымы, то вы еще и без торпед остаетесь, и это тоже проблемно. Поэтому так, собирать его в Альфа Страйк, ну даже не знаю, чем дополнить. Если Ушакова можно собрать в Альфа Страйк, например, поставить на него 2 там Л-52 или их этот аналог из магазина за 1000 голды, или с Фирлиса их на халяву снять, там это тот же самый аналог.
Но что дополнить здесь, непонятно совершенно, потому что как бы торпеды у вас. Торпеды, они применяются только на открытой воде, и, соответственно, ну, то есть ситуативно это все с торпедами. Я лично вот выбрал себе вариант спамовых торпед. У меня вообще вся сборка спамовая, но торпеды я использую исключительно спамовые, потому что они мне могут понадобиться как против кораблей, так и против подлодок. Если я поставлю что-то с большой перезарядкой, ну, как бы вот момент такой, что либо их подлодка отведет первый, да, либо если я поставлю тайгер-шарки, то у них скорость 73 узла. Или 74, сколько там у них было. Ну, неважно, там один узел разницы, пофигу. Главное, что они дико тормознуты, эти вдвое быстрее. И перезаряжаются они 6 и 3. Вот, поэтому, по сути, торпеды для меня безвыборно вообще. Вот только Тайпа 12 на нем могут быть. По пушкам, ну, что-то ДПМное надо ставить. Можете пробовать Л-50. Где эта старушка? Вот она. Да, забытая старушка, 707 тысяч ДПМа. Достаточно серьезная цифра. Вот. На Альфа-Страйк я бы не рекомендовал его собирать. Ну, поставите велки сюда. А дальше что? Что вы к ним поставите? Сюда еще ракеты на лазерах. Ну, бабахнули вы, все, вас нету в бою сколько там? Минимум 7 секунд? А с ракетами у вас вообще там секунд 15 в бою нету вообще. Вы где-то там где-то смотрите за боем. Мне как бы это не годится. Вот, поэтому либо для меня вот вариант с ПВОшными пушками, да, но опять же будут некоторые проблемы с кораблями. Либо на картече он хорошо играется. То есть спамовая сборка, желательно собирать его в спам. По торпедам выбора, к сожалению, нет. Вот, такой вот кораблик, такой вот младший брат Ушакова. У кого есть? Что думаете? Играете? Не играете? Какие результаты? Во что собираете? Черканите в комментариях. Ну а у меня на сегодня все. Всем спасибо за просмотр. Приходите еще. Не забываем подписаться на канал, проставиться лайком. Всем всего и до встречи.